пережили и забыли. Пепел Майдана больше не стучит в сердца украинцев. Перемоги Джан. 03. 2020-15-8. В 2020 году в Украине продолжится процесс демифологизации Майдана и связанных с этим событий. Он стартовал почти сразу после прихода Зеленского к власти, и маховик этот продолжают раскручивать юристы Андрей Портнов и Елена Лукаш. Каждый день они выливают на голову публики ведро майданных фекалий, раскрывая подробности госпереворота, устроенного в 2014-м. И вот оказалось, что избитые они же дети, великовозрастные безработные из западных регионов, что Укроборонпром зарабатывал на войне миллионы, что атошники – это в большинстве наемные киллеры, а волонтеры – это мародеры. Ну, а беркутовцы – это силовики, выполнявшие приказ и действовавшие в соответствии с Конституцией. И пока страна не узнает всю правду до конца, не разберется с вопросами, кто, когда, почему приказу устраивал революцию гидности, страна не поднимется с того дна, где оказалась в результате Евромайдана. Освобождение и обмен бекутовцев, которые почти 6 лет провели в СИЗО, и чья вина в расстрелах на Майдане так и не была доказана, взорвали патриотическую тусовку похлеще любого фейерверка, отголоски возмущения доносятся и неделю спустя. При этом, и бывший заместитель главы администрации президента Портнов и экс-министр юстиции Лукаш продолжают баловать украинцев свежими порциями компромата на лидеров и исполнителей Майдана. Уже 2 января 2020 года Лукаш в своем телеграм-канале рассказывает о том, что адвокат так называемых героев Майдана, участников массовых беспорядков и убийств сотрудников милиции Закревская проживает с бывшим главным следователем Майдана Горбатюком. Иными словами, защитница митингующих является любовницей главного следователя, который последние годы имитировал расследование кровавых событий февраля 2014 года. Стоит ли удивляться, что теперь подруга жизни Горбатюка требует от офиса генерального прокурора назначить на руководящие должности в прокуратуре 3 аффилированных с ней и ее сожителям Горбатюком лиц? Возможно, у них там групповой секс намечается. Или просто сговор. В свою очередь, Андрей Портнов пообещал достать журналистов всех радио «Тысячи холмов», которые сеяли ненависть, пропагандировали войну, разжигали рознь. Портнов популярно объяснил это журналистке издания «Новое время» Кристине Бердинских, которая содержится на деньги представителя Сороса, Томаша Фиалы. Маргинальная представитель скандального издания также предположила, что никто не может заставить чувствовать стыд за то, что может вызвать только гордость, и предупредила об угрожающей тенденции антимайданных настроений. Может, мои маргинальные друзья, и ваш стыд, и гордость, и позор, и жажду наживы ваших выгодоприобретателей, которых вы легализовывали на страницах своего издания. И это неплохо, что ваша революционная кубла так распирает и вы чувствуете в этом проблему. Мы непременно продолжим работу над вашей девальвацией, вместе с вашим Майданом и вашими ценностями, обогатившими десятки мародеров и матерых воров. Это ваша сфера ответственности, развал государства, разгул преступности и бродячие по стране нигде не работающие банды. Поэтому, обязательно заставим чувствовать стыд и повозим мокрыми тряпками по воровским мордам, написал юрист в своем телеграм-канале. Но одновременно Портнов признал, что сохранение активов Порошенко и его преступного сообщества – это государственная политика. И Зеленский не собирается наказывать Порошенко и его свиноборонпром. Значит, опять будем действовать сами, вопреки государственной машине, обещает бывший заместитель главы администрации президента. Однако, у разоблачения юристов эпохи Януковича есть 2 аспекта, которые объясняют то, почему самые горячие факты, самые глубокие откровения о майданных преступлениях, не будоражат украинское общество. Во-первых, и это признала откровенно сама Елена Лукаш, на все вопиющие доказательства организации госпереворота 2014, рядовой обыватель только пожимает плечами и вопрошает: ну, и что? Экс-министра юстиции поражает равнодушие граждан к подоплеке событий, которые 5 лет назад поставили страну с ног на голову. Но объяснение тут простое. Всех понимающих либо выдавили из страны, либо загнали во внутреннюю оккупацию. Еще 2-3 года назад откровения юристов спровоцировали бы волну народного гнева, а сейчас они вызывают лишь позевывание и пожимание плечами.
Ни ватники, ни вышиватники не хотят копаться в прошлом, потому что за 5 лет были выжжены все чувства и похоронены все надежды. Те, кто остались, жаждут не справедливости, а ищут, как приспособиться к новым условиям. Во-вторых, страну накрыла политическая и общественная инертность. Судите сами, происходит масса резонансных событий. Продажа земли, распродажа стратегических предприятий, снятие моратория на лейс-кругляк для Европы, ежедневные скандалы в Раде. Правительство, набитое некомпетентными дебилами, принимает решения, загоняющие украинцев в нищету. И что? Нет никакой реакции граждан, которые 5 лет назад уже бежали бы на пикеты, блокировали Раду, перекрывали дороги и размахивали плакатами «Поймите, нас достало». Нет и партий, которые бы повели протестующих в бой. Например, та же оппозиция, состоящая из разных частей партий регионов, не о реванше и справедливости думает, а ищет пути, как половче лечь под новую власть, как понравится Зеленскому. Бойко и Левочкин усиленно облизывают Зе-команду, Ахметов пытается спасти активы, Медведчук удерживает расположение кума. Поэтому люди не на улицу выходят, а пакуют чемоданы и уезжают из Украины. Они понимают, что государство, по большому счету, недееспособно, оно не может обеспечить безопасность, гарантировать нормальный уровень жизни, дать работу, сделать доступными медицину и образование. То есть, часть своих функций государство передало или внешним кураторам, или бандам радикалов, или вообще пустило на самотек. По сути, общество и политэлита куклились, утратили болевые точки. Именно поэтому никого не задевает, не шокирует правда о Майдане, которую ежедневно продуцируют юристы времен Януковича. Впрочем, это происходит еще и потому, что люди понимают, что Портнов и Лукаш не беззаветные Робин Гуды, решившие просто так вскрыть язвы Евромайдана. Кто-то рулит порционной выдачей правды, кто-то подкидывает факты и накаляет обстановку. Почерк очень похож на Игоря Коломойского. Именно ему необходимо сейчас больше ада, больше ужасающих подробностей о кукловодах Майдана из США, потому что между ИВК и Соросятами идет бескомпромиссная война за территории и ресурсы Украины, а Лукаш и Портнов всего лишь подносят патроны. Справедливости ради стоит сказать, что некоторых успехов десакрализаторы Майдана и АТО смогли добиться. Общество, хотя и по-прежнему, больше всего доверяет силовикам и волонтерам, согласно последним соцопросам группы «Рейтинг», но уже критически начинает посматривать на ветеранов Майдана и АТО. Они из касты неприкасаемых превращаются в изгоев. Например, те, кто вчера по зову на АЕМа выходил на протесты с кофе и зонтиками, сегодня негодуют по поводу непомерной зарплаты Мустафы в 300 тысяч гривен в Укроборонпроме. И партии войны, и ее трубадурам приходится изгаляться и пробивать днище там, где они раньше работали только пером и языком. Это очень хорошо видно по истерическим выступлениям шоумена Притулы, ведущего Пояркова, журналиста Дроздова, редактора-цензора Бутусова. Например, львовский журналист Остап Дроздов сразу после новогоднего спича президента назвал Зеленского отрыжкой советской эпохи, убожеством и организмом. Телеведущий канала ЗИК, который недавно заявил, что большинство украинцев мечтают запрыгнуть в русский мир, раскритиковал новогоднее поздравление главы государства. У меня нет никаких претензий к Зеленскому. Он – концентрированная отрыжка советской эпохи. Слегка синя-желтая, упакованная в стройную водолазку, с поставленной дикцией и навыками читки суфлера. Ожидаемо и дешево. Наоборот, я хочу поблагодарить за его вызывающую открытость, за его искреннюю подлинность, по самовлюбленную смелость быть собой, то есть масштабным никем. Это очень хорошо и даже полезно, знать, какое убожество возглавляет твое государство и количество беспринципных убожеств он представляет, начал свой пост Дроздов. При этом он употреблял для характеристики Зеленского оскорбительные и матерные эпитеты. 42-летний организм, враг украинства, субстанцию бесценностных координат, зато с четко выраженным желудочно-кишечным трактом, ломоть солями. Кусочек селедочки, которой до фени название улицы, где стоит ее бочка с маринадом, дремучая зелебобик и т.п. Не отстает от Дроздова оскорбительной риторики и художник Поярков, один из лидеров автомайдана, а ныне телеведущий канала «Прямой», принадлежащего Порошенко. Я утверждаю, что в сравнении с великим патриотом и воином, американским президентом,
которого уважает весь мир Джорджем Бушем, мы выбрали невоспитанное зеленое чмо. И нам с вами его воспитывать, заявил недавно Поярков. Военный спец Юрий Бутусов обращает внимание своих читателей, что с Ютуба исчезли кадры расстрела мирных протестующих бойцами спецназа на Институтской 21 февраля 2014 года. А если еще вспомнить поведение националиста Вадима Рагера, нападавшего со своей стаей на участников бессмертного полка, или журналистов издания «Шаринет», который при атаке на него неизвестных с бутылкой мочи, на чистейшем русском языке начал звать мамку и требовать позвать ментов, то становится понятным, что время диктата националистов и радикалов уходит. Причем, во многом, этому способствует давление Запада. Как говорится, «я тебя породил, я тебя и убью». Одновременно падает и авторитет атошников, которые на глазах общества превращаются либо в наемных киллеров, убивающих детей, либо в психов, подрывающих себя гранатами. Главное, правильно подать это в прессе. Еще год назад СМИ заламывали руки по поводу самовыпиливания каждого киборга, а сегодня они активно ворошат грязное белье воинов на предмет участия их в заказных убийствах, рейдерстве, мародерстве. И такие же метаморфозы происходят с трубадурами партии «Воины». Все эти Дроздовы, Бутусовы, Ницои, Портниковы... Они больше не в тренде. Они маргинализированы и пробивают днище каждый день, чтобы хоть как-то удержаться на плаву, попасть в повестку дня, заработать на кусок булки. Ведь их хозяева урезают пайку, сворачивают кормушки, возле которых сытно пировали последние 5 лет русофобы, националисты, радикалы, добровольцы, волонтеры. Мы уже писали, что в новом году уйдет из информационного поля бумажная версия «Зеркала недели», рупор Госдепа, сменит формат канал «Экспресса», финансировался на западные гранты, был создан для трансляции событий Майдана в конце 2013-го, закрыта газета «Бабель», содержалась на деньги Коломойского. Еще раньше с каналов исчезли дневники АТО, деньги на которые также давали западные кураторы, а методички выдавала Радио Свобода. На спад пошла милитари-агрессивная риторика, ее выдавливают комические куплеты 95 квартала. Но это не радикальные перемены, а просто смена декораций. Подробнее. http://antifascist.com/item/perezayizabili papel majdana bolshni stuchid v serdka ukrainsef.html 6099 cps1. Танец перемог, а Майдаун, за гимном на устах, не рабыдло, украинство, это, Хираим Саван, забытая перемога. Leave a comment, read comments. 2.